Как из такого видео. А вы знаете, что алгоритмы Instagram изменились? Сделать вот такое. А вы знаете, что алгоритмы Instagram изменились? Давай покажу. Переходим в CapCut, загружаем свой проект и на нижней панели выбираем «Улучшить качество голоса». Смещаем бегунок вправо, и CapCut нам автоматом убирает посторонние шумы и оставляет только наш голос. Нам остается добавить только музыку.